После неудачного выступления штурма на дальнем плане я приехала домой. И в 41 году окончила 9 классов. И думаю, буду чертежником я. Я хорошо чертила, рисовала тоже хорошо. Чертежником теперь буду. Вот. И вдруг война. А война случилась как раз в субботу. И так все, как-то хорошая погода такая была. Все, как будто какой-то подъем, веселье был. Все вышли во двор, у нас работали, все в доме в нашем жили, все люди, работающие в организации. Там кто в шашки играл, мы в лапту играли, пели песни под баян. Вот меня хвалили, что у меня такой голос хороший. Мы разошлись такие радостные. А на утро в 4 часа вдруг я услышала, плачет кто-то у нас дома. А папа в это время-то уже женился, его женили, потому что у нас же 4 детей было. Вот. А я мачеха. Я говорю, мама, ты чего случилось? Она говорит, доченька, война. Вот. И начала, и сразу я как-то посмотрела, вышла на балкон. Народу никого нет, все куда-то суетятся, на машины поехали, кто на велосипедах, какие-то почтальоны разносят повестки. Вот такая суматоха вроде началась. Вот так началась у меня война. Это такое было время, что и окопы рыли, и помогали колхозникам, и когда приехали, стали наши группы собрать, мы стали учиться, организовали в аптечном доме, где аптека была, где дом был, и там организовали нам курсы оказания медицинской первой помощи. Вот. И в первые же дни войны начали наш город бомбить. И вот у нас уже и практика была. Они же по людям били, все армады самолетов летали, очень много бомбили, несколько раз в сутки. Они близко же это все. Сейчас. В общем, отправили. Его отправили. Ну, и я и забыла, потому что после его стали молодые, тоже красивые, молодые, очень жаль всех. И вот один раз я говорю, я привыкла, что я исполнительная была, и мне благодарности много было. И я была отличной санитарной службы, значок у меня был, в первые годы войны. Вот. И думаю, привыкла, чтобы мне все благодарности. И вот построение, как всегда, утром построение. Строй стоит. И младший сержант медицинской службы 2 шага вперед. Я думаю, опять мне чего-то будет. Вот. Я вышла, говорит, почему письма не пишешь? Я говорю, а мне некому писать. У меня все на фронте, и папа, и брат, и сестра младшая, все на фронте, писать некому. А почему, говорит, ой. А почему? Ну вот мужу не пишет. Да. А почему, говорит, вот Горлову, Ефремову, Горлову Владимиру не пишешь? А он мне никто. Как никто? Такие письма, говорит, никто не пишет. Это замполит меня отчитывает. Вот. И опять же мне, конечно, не нагоняй, а отругали меня, сказали, что сейчас же написать. И я вот в штабе написала ему письмо. И он так был рад, и я ему стала отвечать. Думаю, опять меня вызовут, я краснеть буду, мне неблагодарность, а мне сделали такую выволочку словами. И я ему стала писать. И вот он меня ждал 4,5 года. В 43-м году он у нас уехал в феврале, в 43-м году. А в 47-м, в сентябре, мы встретились. И когда война кончилась, я приехала домой, я ему стала писать, потому что письма там накопилось много. Вот. А письма сохраняла соседка нашей квартиры, рядом с нами, которая жила. Вот. И я когда приехала домой, ой, потом еще вот тоже интересно расскажу, как опять будете.
я ему отвечала, и мы переписывались, и думаю, действительно, раз он так пишет мне, и я уже повзрослела, думаю, все-таки какого-то парня мне нравится, какого-то одного надо выбрать, думаю, а он какой верный. Вот. И я стала писать. Вот. А когда мы встретились с ним уже в Тулуне, в Иркутской области, приехал, а он посмотрел на меня, говорит, когда встретились, он говорит, ой, какая ты маленькая. А я на него смотрю снизу вверх и говорю, а какой ты большой, как этот. Вот так, в такой мы шуточной начали жить. И прожили 56 лет. Я хочу, знаете, ребята, и мальчики, и девочки, будьте серьезными по отношению к своей душе, когда душа запросит искать вторую половинку. Не напрягайтесь и не обманывайте друг друга. Любовь – это очень, она и добрая, и злая штука, но она любит верность. Хочу, чтобы вы были верными, нежными, добропорядочными семьянинами. Все.